Улыбку голливудскую. Корни оттуда, с Украины? Нет, вся Россия, Украина, Белоруссия. Это как три святая Троица, мы братья. Как это так можно отказаться? Вот этот ролик братьям на Украину надо послать. Как это так? Вот. Пусть они понимают, знают, что мы... Мы братья. С ними одной крови. Одной крови, мы одной крови, да. Вот. А что и еще вы знаете на украинском? На украинском? Ой, моя вся родня на украинском всегда песни пели. Так, месяц на небе. Да? Да, брат? А божественное есть что-нибудь? Божественное. Слушай, вот это хорошее предложение. Брат Владимир, надо посмотреть на украинском божественное. Вот так звучит. Слушай, замечательная мысль. Напевы какие украинские, да? Да. Это вообще... Но не чисто такие вот западные. Западные вообще не поешь. А вот Рідна мати моя. Да. Рідна мати моя. І ночей не доспала. І водила мене. Запел. Вот, молодец. Ездра тоже поет. Прям, брат Николай, спаси тебя, Христос. Все. Дело не в этом. Спаси тебя, Христос. Дело совсем не в этом, не в Афее. Конечно, нет. Я не помню, но это да, вот что-то такое, да, есть. Вот. Очень редко, конечно, сейчас люди поют, а мы все равно будем петь, пели, поем и будем петь. Потому как Господь создал все в мире. Математику, физику, гармонию, пение. Правда? Так у царя Давида-то там переполнено музыкальное орудие, он там говорит. Да. Тюмпаны, гусли. Да. Ну, еще спойте на украинском. Я только подпеваю. Вот на белорусском еще хороший идет. А вот песня, вот в бой идут одни старики, да, говорят, ну-ка, когда мы услышим солиста первого там белорусского или украинского фронта, какую песню, Володя, он запевал? Повыше. А? Никто не помнит? Повыше. Да мы же это, более современные, я лично. А, ничья комиссия. Ничья комиссия.
месячна, зоря ясная, ведь дух от голки забегай. Вибі коханая, працею зборена, хоч на хвилиночку гай. Що смерзнеш лебеденька, ночью ні вітру, ні хмар. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки, сам на руках отнесу. Вот что значит, мы заранее не готовились, слова забыли и спонтанно, чтобы зрители знали, что вот мы не просто это постановочное, да, сидели, ели. А выведу коня в поле, что такое там, песнопение. А это уже другая песня. Перевод-то какой вы поете? На русский. Он просит ее, любимая, выйди, хвилиночка, это на минуточку, в гай, это значит в лес. И ты не ругайся, что ноженьки босые, она же выскочит с босыми ногами. Я пригорну тебя до своего серденька, оно палке, як жар. То есть оно горит сердце от любви, и я тебя на руках до хатыньки донесу. Ты только не ругайся. Смысл-то какой? Тут можно даже и вот и наш божественный смысл, да? То есть мы и босыми ногами к Богу придем, потому что сердце у него жаркое, горячее. То есть в каждом произведении, будь то оно или песенное, или стихотворение, да, вот заложено все. И Божье, и мирское. Только надо вот подумать, правда? И вот будет вообще благодать на душе, на сердце. Аминь. Аминь. Все, с Богом. Ну прям снимаешь, вот и снимаешь. Тут. Ну да. Пойдет вдвоем, ну по полю с конем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Поняла. Но я слов не знаю. Все. Комар напился. Ну хорошо. В следующий раз вот опять будет песня о Потеряевке. Да. Да уже пели. А вот это другая песня будет, Володя. Вот, чтобы вся Россия знала, где эта Потеряевка находится, какие тут артисты у нас, правда? Да, да, вот они, один из первых спрятался. Я, насколько понимаю, нравится вот эта песня, да? Ну, она всем нравится. Вот. Ночью в поле с конем, ночкой темной тихо пойдем, мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю. Ночью в поле
звезд благодать. В поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю поем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Садимся. Сяду я верхом на коня, ты неси по полю меня, по бескрайнему, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Дай-ка я разок посмотрю, где рождает поле зарю. Ой, да зарю, ай, пресничный свет, алый да рассвет, али есть то место, али его нет. Попоем. Ай, пресничный свет, алый да рассвет, али есть то место, али его нет. Загадочно. Тихо, тихо. Полюшка мое, родники, дальних деревьев огоньки, золотая рожь да кудрявый лен, я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Золотая рожь да кудрявый лен, я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Будет мудрым год хлебород, было всяко-всяко пройдет. Все пройдет. Пой, золотая рожь, пой, кудрявый лен, пой о том, что я в России влюблен. Мы идем с конь. Ну все. Спасибо, ну что, сестра, что скажешь? Спасибо, Господи. Молодец! Молодец, брат. Вот. Дружба, песня. А все это объединяет, естественно. Да. Наш создатель, только он. Вот. Молодец. Спасибо. Слава Богу. Слава так Богу за все. Хорошо и приятно жить, братья, вместе. Да. Как хорошо и приятно жить, братья, вместе. Помолиться. Как хорошо. Да. Никто не помолится.